Истории инки из Лапландии. Шаманка Инка и Великий Кит. Легенда морского сияния. Часть 1. В далеких северных краях, где снежные равнины сливаются с небесным простором, в ледяных водах жил Великий Кит, хранитель древней мудрости и страж арктических глубин. Он помнил времена, когда первые звезды отражались в безмятежных озерах, а северное сияние пело песни, понятные лишь тем, кто умел слышать шепот ветра. Глубоко подо льдами среди таинственных течений он плыл, внимая дыханию мира. Воды шептали ему истории прошлого, айсберги рассказывали о странствиях сквозь века, а падающие звезды оставляли в его сердце предзнаменование грядущего. Но однажды что-то случилось, что-то изменилось. Льды затрещали и не от холода, ветер завыл и не от мороза. Вода потемнела, а северное сияние поблекло, словно кто-то украл его магию. Это была не просто тьма, это была память моря, зараженная страхом. В ее глубинах пробудилось нечто древнее, что 100 лет спало в безымянной глубине, скрытое от глаз смертных. Имя ему — Матек, древний дух забвения. Когда-то он упал с неба, как упавшая звезда, и вонзился в Северное море, став его самой темной бездной. Старейшины говорили о безымянной глубине лишь шепотом у костра. Как только ее имя произносили, пламя начинало плясать иначе, словно в нем отражалась сама тьма. Матек — водоворот вечного забвения. Иногда его видели. Огромная тень, пульсирующая среди волн с глазами, как бездонные омуты, в которых тонут все мысли. Он пробуждался раз в 100 лет и затягивал в свой вихрь все живое в море и над морем. Все, к чему прикасался Матек, теряло себя. Песни исчезали, души забывали свои имена, даже течения начинали блуждать в водной пустоте, не помня пути. Теперь настало время его пробуждения. Дыхание Матека расползлось по всему морю, как дым, и глубина дрожала. Свет не мог проникнуть сквозь тьму, которую он излучал. В его присутствии сама вода становилась тяжелой, густой, наполненной вековой тоской. Он не вселял ярость, он пробуждал пустоту, и в этой пустоте исчезали страх, воля, песни, все. Морские тюлени скрылись в затаенных бухтах, будто забыв, что когда-либо плавали. Чайки метались в небе, не осмеливаясь опуститься на поверхность. Даже айсберги дрожали, словно ощущая, как время под ними рассыпается в пыль. Великий Кит чувствовал древний ужас, поднимающийся из пучин. Он знал, пришел час, когда прошлое должно быть услышано. Чтобы память мира не угасла, кто-то должен войти в тьму. И он знал, кто сможет это сделать. Он направился на север к священному озеру Сиида, зеркалу неба, окруженному тишиной и тайнами.
Его воды хранили древнюю мудрость, не подвластную ни времени, ни забвению. На берегу озера в небольшой веже жила шаманка-инка. Она родилась здесь среди завываний метели и песен сов, в ночь, когда северное сияние вспыхнуло над озером особым светом. Ее мать ушла в мир предков, когда инка была еще совсем маленькой, и с тех пор ее воспитывал мудрый филин Юкка, древний друг великого кита. Он учил инку не только словам духов, но и молчанию леса, показывал, как слушать лед, понимать голос огня и читать звезды по глади озера. Великий кит помнил ту девочку с тенью печали в глазах и сиянием огня в сердце. Он часто приплывал к берегу Сииды, чтобы побеседовать с Юккой. Инка сидела рядом, завернувшись в оленью шкуру, и слушала молча, впитывая все. Теперь она выросла, в ней жила сила, равная первозданной стуже, и свет, способный пройти сквозь мрак Метехке. Кит чувствовал, только она сможет войти в безымянную глубину и вернуться обратно, сохранив себя. Пора было позвать ее. Сквозь льды и снежные вихри, сквозь тьму северной ночи плыл великий кит, древний страж глубин. Там, среди вековых елей, где свет луны сплетается с мерцанием северного сияния, жила инка, та, чья душа слышала язык стихий и шепот самого времени. Когда кит достиг берега священного озера Сиида, метель замерла, будто сама природа затаила дыхание. В лунном свете показалась инка, закутанная в меховой плащ, расшитый древними рунами. В ее глазах отражались звезды, а голос звучал, как эхо забытых легенд. «Великий кит, страж глубин», — произнесла она, — «ты приплыл, потому что море в страхе?» Кит склонил свою могучую голову, и его голос, глубокий, как рев прибоя, прокатился над гладью. «Да, дитя земли и неба, воды потемнели, льды трещат, северное сияние меркнет, из глубин поднимается Метехк, древний дух забвения. Тени и страх овладевает сердцами морских существ. Я чувствую дыхание древней беды». Инка закрыла глаза, и в тот же миг ветер рванулся вверх, закружив снег спиралями. В небе мелькнула тень, и с высоты, словно из иного мира, медленно опустилось перо филина. Оно закружилось в воздухе и легло ей на ладонь. Инка узнала этот знак. Юкка, ее наставник, послал весточку оттуда, где нет времени. Инка прижала перо к сердцу и вспомнила слова Юкки. «Зло нельзя победить, если ты пытаешься забыть его. Только память способна пройти сквозь тьму. Это имя забыто, но дух жив. Метехк — дух забвения. Он упал с небес, когда звезды были еще молоды, и растворился в водах, став их памятью. Все, к чему он прикасается, исчезает.
Он в глубинах подводного мира, где покоятся сны и забытые имена. Он пробудился. Мы должны поспешить. Если опоздаем, море забудет себя, течение свой путь, рыбы свои имена и свет свою природу. «Я помогу тебе, великий кит», — сказала Инка, и в ее глазах зажглось северное сияние. «Но победа над тьмой требует не только силы. Нам понадобятся древние заклинания, духи предков и чистый свет души. Приготовься, путь лежит туда, где ночь хранит свои самые древние тайны». И в тот миг небо вспыхнуло сиянием, зеленым, фиолетовым, золотым. Над лесом пронесся магический гул, и деревья закачались, словно пробудившись от векового сна. Так началось путешествие Инки и Великого Кита, сказание о древней магии, силе единства и света, что не гаснет даже в самых темных глубинах мира.